Рауф Джикерба – директор и соучредитель компании «Абхазпродукт», одного из крупнейших в республике производителей и экспортеров аджики. В начале 2000-х Рауф Джикерба с партнерами задумался о создании крупного производства. Равняться или перенять опыт было не у кого. В советское время в Абхазии работало предприятие, которое обеспечивало аджикой весь Союз. Но ее вкус, по мнению партнеров, был недостаточно домашним. Поэтому в течение первых 3 лет «Абхазпродукт» разрабатывал рецептуру. Если знали, там какая-то домохозяйка, родственница хорошую аджику производит, когда она делала, мы это все взвешивали на весах, и дальше, уже когда была аджика изготовлена, мы это в баночке через 2 месяца открывали, через 3, через полгода. К чему я говорю, у нас эта работа заняла где-то порядка 3 лет, для того, чтобы мы определили, что называется, отработали рецептурную карту. Параллельно с рецептурой разрабатывался дизайн банки и этикетки, налаживалась производственная цепочка. В 2003 году «Абхазпродукт» произвел первые 300 банок аджики и повез их в Российскую Федерацию. Проект поддержал предприниматель Беслан Агарба. Компания «Мистраль» стала официальным дистрибьютором. Тогда же придумали название бренда «Амца». Надо было понимать, что когда ты выходишь на российский рынок, понятное дело, они, значит, русскоязычные, да, то есть с точки зрения покупателей в России. И нужно было подобрать какое-то слово, которое будет произноситься хорошо. Когда я с первой партии как бы в Москву приехал, у меня было около 10 слов, в том числе, значит, абхазские наши слова «амра», «амза», «амцабс». Кстати говоря, «амца» не было. Был «амцабс». В общем, когда мы начали все со всех точек зрения там в Москве обсуждать, но в основном там, значит, русские, хотя и абхазцы были, но у меня с абхазским языком хорошо, и как бы остановились сначала на «амцабс». Крутили, месяца 2 крутились, а там не нравилось, ну где-то на полке будет стоять и «амцабс». А я говорю, ну вот с этим, говорит, нельзя что-то сделать, мне спрашивают. А как, говорю, нельзя сделать? Можно сделать, говорю. Мы вот это то, что вы как абзац там иногда читаете, БЗ, мы убираем. И получается «амца». А что это значит, говорит? Ну что это значит? «Амца» — это огонь, а «амцабс» — это пламя. Вот так вот мы сделали. Аджика «Амца» – экологически чистый продукт. Сначала производитель выращивал перец сам. Когда сырья перестало хватать, начали сотрудничество с местными фермерами. Когда ей этого стало мало, пришлось завозить сырье из разных стран. Путем проб и ошибок выяснилось, что перец из Узбекистана лучше других сочетается с абхазскими сортами. Теперь импортируют только его. Перец сушится на открытом воздухе, затем вручную очищается от семян перед тем, как отправиться на помол. В первой крупной партии на экспорт было около 20 тысяч банок. Сегодня «Абхазпродукт» вывозит по 1 фуре аджики в месяц, что составляет 600 тысяч банок в год. С торгово-промышленной палатой мы связались буквально сразу же, с первой же поставки. Почему? Потому что это вообще, пользуясь нашим разговором, я хотел бы поблагодарить торгово-промышленную палату и вспомнить добрым словом Геннадия Леонидовича, который... Почему? Потому что до того, как мы вышли, торговые палаты в каждом городе – это как бы элемент цивилизованного продвижения товара. Почему? Потому что поступление сырье, то есть как бы вот эти вот из Т1, то, что мы говорим, все документы, которые сопутствующие должны были идти, мы же сами же не представляли, а уже наверху, что называется, торгово-промышленная палата, они знали о этих проблемах, которые возникнут заранее. И это взаимодействие, оно не только касается как бы вот на уровне из Т1, а почему? Потому что как бы торгово-промышленная палата, она же как бы заранее, что называется, информационно прорабатывает те рынки, на которые мы приходим. Это информационная, административная поддержка. Я бы сказал, не побоюсь этого слова, и политическая поддержка. За почти 20 лет дружбы с торгово-промышленной палатой Абхазии компания «Абхазпродукт» стала ее почетным членом. Неоднократно получала награды, грамоты и призы, в том числе за многолетнее сотрудничество, за участие в движении «Мы вместе» и финансовую поддержку в борьбе с коронавирусом. Реклама и информация о компании входит в ежегодный каталог ТПП, а аджика «Амца» – регулярный участник зарубежных выставок и экспозиций. Мы практически участвовали во всех мероприятиях торгово-промышленной палаты. Во-первых, каталог продукции, как первое, как бы то, что характеризует и Абхазию, и мы всегда там были хорошо представлены, это раз. Потом все эти выставки, которые проходят, на этих выставках пару раз было, что мы участвовали, а большую часть они нас представляли, где мы давали соответствующую рекламную продукцию, и саму продукцию, и они выходили и представляют нашу продукцию. Это, конечно, элемент продвижения, собственно говоря. Если мы сегодня в России как бы нормально все это смотримся,
во многом это и заслуга торгово-промышленной палаты. Почему? Потому что на всех продовольственных выставках и так далее, и продовольственные, или же просто другие разного рода выставки, где они организовывали от начала до конца, вот мы там были представлены, а это же как бы идет все равно, хочешь того или не хочешь, это идет информация, это идет какое-то, до некоторой степени, пусть в небольшом объеме, но все равно какое-то рекламное сопровождение. 18 марта Торгово-промышленная палата Абхазии празднует 20-летний юбилей. Дальнейшего развития и процветания ей желают более 300 представителей бизнес-сообщества республики, которые являются членами Торгово-промышленной палаты, в том числе компания «Абхазпродукт». Я поздравляю Торгово-промышленную палату вот с этим 20-летием. Желаю удачи, желаю так, чтобы... Дело в том, что любая выставка – это месяцы работы. Дай Бог, чтобы они не сталкивались с закрытыми дверями, с которыми они часто им приходится сталкиваться. Эта работа очень тяжелая. Я бы сказал, она сопряжена даже с физической болью. Когда ты месяцами работаешь, готовишься к этой выставке, материалы готовишь, рекламные, печатную продукцию, и в самый последний момент говорят, что по тем или иным обстоятельствам не представляется возможно. А здесь молодые все сотрудники, я их тоже самое знаю. Понятно, что они в это время настроение падает. Несмотря на все, почему? Потому что мы все находимся как бы в одной упряжке, потому что наше государство нуждается в дальнейшем признании, в дальнейшем ее продвижении, и каждый на своем уровне занимается этим делом. Я хочу пожелать, пользуясь случаем, успехов. И дай Бог, где бы они, куда бы они ни выходили, на какие бы выставки они ни выходили, чтобы везде, что называется, эти двери открывались, чтобы мы не видели в новостной ленте, что где-то, предположим, выставку не провели, или провели, не дали, или дали, чтобы этого не было. Цикл сюжетов «История успеха», приуроченный к 20-летию Торгово-промышленной палаты, расскажет о наиболее крупных и успешных ее партнерах. Среди них коммерческие банки, производители продуктов питания, компании-импортеры и представители туристического сектора. Все вместе они формируют бизнес-сообщество Абхазии, которое является основой и поддержкой абхазской экономики и государства в целом. Надежда Боровикова, Сасрыкуагуха, Абаза ТВ.